дом свой, жену свою, детей своих шел и плакал. Украшен весь был Богом свет, я вижу море, а я небеса. Дам человеку каждому знак, простой и смертный. Кто не поймет, умрет. Грабить кого идете? Дома не сидится. Беда, да, Иван? Беда. Бей! Бей! Чую, смерть пришла. Я б ее полюбил горячо. Людей убивать нельзя, так? Каких людей? Людишки чужие, заезжие. Может, то и есть удача-то наша. Вот он я. Я здесь. Слышь, Иван, Иван, да ведь ты же спишь. Да нет, это я так. Дух и голос вели меня по земле сей, по горам и долинам, говоря, это место священно. Смерти уже нет.